Здравствуйте! Сегодня еще одна из интересных тем, это касается болезни коклюш. Коклюш является острым антропонозным бактериальным инфекционным заболеванием. Когда коклюш попадает в организм ребенка, то он в скрытом течении течет с 7 дней до 15 дней, а после этого в течение месяца этот больной человек считается заразным, он может заразить этим бактериям другого человека. Коклюш в нашей стране встречались редко, потому что наши дети получают прививку. В последнее время некоторые дети не стали получать прививку, и проявления коклюша участились. Как можно распознать коклюш от обычного простуды? У коклюша бывает температура до 38 градусов, а у простых ОРВИ или обычных вирусных респираторных заболеваниях выше 38 до 39